Пошли под дождем, а папиросы, а папиросы, а папиросы, пошли на свой дождь. А папиросы, а папиросы, а папиросы, пошли на свой под дождем. Пошлет нам небо паруса.
Потому что это прощание не просто с девичеством, это прощение с детством, с прошлой жизнью. Впереди семейная серьезная жизнь с твоим мужем Иваном. А сейчас почувствуй себя маленькой девочкой, которая неуверенно держит своего папу за руки. Итак, танец дочери и отца. Под ваши бурнейшие аплодисменты я прошу закрыть дверь. Соперник мне, но все же уходит девочка из дома на даму взрослую похожа, и куклы те, что я дарил ей, остались без хозяйки юной, и те слова, что говорил ей, упали вздохом семиструнным. Аплодисменты ваши, пожалуйста, поддержите. Я тебя, доченька, за тебя боюсь, доченька, за тебя боюсь, доченька, как ты там без меня? Счастливо живу, доченька, и удачливо. А ты спала в своей кроватке и исчезала вмиг усталость, когда глядел на сон твой сладкий. Из детских платьев вырастая, ты часто ссоры затевала, но я как лед весенний таял, когда меня ты целовал. Я тебя люблю, доченька, за тебя молюсь, доченька, за тебя боюсь, доченька, как ты там без меня? Счастливо живу, доченька, и удачливо, доченька, за твою любовь.
сердце на свете не изменяется с годами. От нас уходят наши дети, когда-то было так и с нами. Дай Бог им горя не увидеть, живя в душе с мечтой заветной. Дай Бог друг друга не обидеть, храня любовь свою и верность. Я тебя люблю, доченька, за тебя молюсь, доченька, за тебя молюсь, доченька, как ты там без меня? Счастливо живуть, доченька, и удачливо, доченька, за твою любовь, доченька. И, конечно же, сейчас Леонид Павлович передаст свое сокровище, свою любимую доченьку, своего ангелочка, свою кисоньку, мужчине, который будет так же ее любить, так же ее беречь и лелеять, как все эти годы делал отец. Соедините руки детей своих. И сейчас отец выходит из сердца со свечей, и мы приглашаем сюда нашу уважаемую свекровушку. Чтобы они могли зажечь свой общий, единый семейный очаг, который они пронесут через всю свою жизнь. Под бурнейшие аплодисменты гостей вручите. И также вручите семейный очаг, который Ванечка и Олечка, также под бурнейшие аплодисменты, зажгут совместно семейный очаг своей семьи. Ура! Итак, семейный очаг семьи Ивана и Ольги зажжен. А теперь потушите родительские свечи. Отдайте родителям. И, конечно же, сейчас первый семейный танец не жениха и невесты, а молодого мужа и молодой жены. Мама выходит из этого горящего сердца. Не-не, семейный очаг у них в руках. Они сейчас прямо с семейным очагом будут танцевать свои первые супружеские танцы. Под бурнейшие аплодисменты наших гостей. Стоп!
Машинку уже изобрели, колгонит кидаешь, и мы ее сама жваешь, мы. Обратно. Ходи за покупками, буду я. Замечательно, покупки же разные бывают, кольца, бриллианты, шубки, норка. Ой, что ж ты сразу все, одно, одно, та не надо, три. Срать буду я. Машинка, кнопку нажал, загрузился нормально. Да. Да. Это ж не гладить, понимаешь? Ездить на ходу буду я. А чего ж так тихо? Аплодисменты ж, пожалуйста. Вот, это группа поддержки. Должна быть группа поддержки. Ой, перебирав. Доперебирався. Да. Готовить кушать буду я. Ну, на этой земле уже машинку не изобрели еще. Артем, есть кафе. Мивина, да? Мивина, почувствуй себя мужиком, да? Ходить на дискотеку буду я. Почему такие жидкие аплодисменты, я не пойму. Так, ну, Манечка, и... Что ж такое? Буду ездить на короты я. Так надо ж кричать, ура! Жолечка так перебира. Ездить на показ мод буду я. Замечательно. А моделью будет Манечка. На работу на даче буду я. Ой-ой-ой, тут уже не изобрели ничего такого. Есть тракторец маленький. Ходить в ресторан буду я. Ну, это вот. Вань, ты получше как-нибудь что-то затяни. Просто на экзаменах не везло Николы. Николы не везло. Ну ничего, в жизни повезет лучше. Ходить на рыбалку буду я. Вот что на людское. Первый по поддержке. Охвата не рыбалка наша. Ремонт. И монтировать обувь буду я. Усуваю те, що є у чоботи. Не допущу рідної до роботи. Буду на руках її носити, цілувати ручку й ходити. Те, що нічого ти усуваю, усуваю те, що мамою називаю. Називаю поясі і нагаю, всім лісенько буду біля серця і лісенько. А не те, що чоботи, аж рифлять, вибирати чоботи, рідний зять, щоб вони не муляли і не терли, бо рідня тепер ми. Чоботи у новенькі, будемо листеші, як рідненькі. Добровільно піду і відчину, бо беру красу не дівчину. Те, що чоботи усуваю, усуваю те, що мамою називаю. Називаю поясі, ланяюся, низенько, буду біля серця.